25 названий. У него был цикл песен про книгу Петровича Ломинцева, «Герои труда». Одна из этих песен называется «О том, как Клим Петрович Коломийцев восстал против помощи слаборазвитым странам». Прямо думал я одно — быть бы живым. Прямо думал, да ну тряпка, рассадусь. А мотались мы тогда по Алжиру с делегацией ЦК профсоюзов. Речь встреч, то да сё, кроем НАТО. Но в конец оголодал я, скитаясь. Мне ж лягушек и книг на дух не надо. Я же у сукиным детям не китаец. Тут и мало сам раз собака сел бы. Не до жиру, говорю, быть бы живу. И одно мое спасение — консервы. Что мне дали в чемодан, положи. Но случилось, что она с перелягу положила мне одну лишь собаку. Я в отеле со сратом в палате забираюсь, как вернемся в палате, помолюсь, как говорится, Аллаху, и рубаю в маринаде собаку. А под утро я жажды мычу, и хоть мне в воду подавай, хоть мочи. Но извёлся я, и как-то под вечер не стерпел, и оказался в продумаге. Я ж не вызывать их так, я ж не вечер, я ж могу и помереть с той собаки. Вот стою я, прям злой, как малюта, то мне зябко в пиджаке, а то мне жарко. Хоть копелая, а все же валюта, все же тратить исключительно жарко. И беру я что-то вроде закуски за вот таленькую баночку с краю. Но написано на ней не по-русски, а по-ихнему я плохо читаю. Подхожу я тут к одной синьорите. Извините, мол, комбиен бить дрить. Подскажите, мол, не с мясом ли банка? А она в ответ кивает за сранка. И пошел я, как в беспамятстве к кассе, и очнулся лишь в палате, в палате. Вот на койке я сижу, ноги жру, я орудую консервным ножом. И до самого рассветного часа матерился я в ту ночь, как собака. Оказалось, в этой банке не мясо. Оказалось, в этой банке собака. И не где-нибудь в Бразилии, матер, а написано ж внизу на наклейке. Дескать, мать в СССР, в Ленинграде, в маринаде, руб 4 копейки. Нет, ребят, надо ездить поближе, не на край расстрелять его света. Мы ж им гадам помогаем, и мы же пропадаем, как клопы через это. Я-то думал, как-никак за граница, думал, память как-никак сохранится. Оказалось, что они, голодранцы, понимают так, что мы иностранцы, и вся жизнь их заграничная лажа. Даже хуже, извиняюсь, чем наша.